Понимаешь, когда мне задали вопрос, как ты все успеваешь, причем не один человек, я честно всем отвечаю: ребят, я не успеваю все. Привет! С вами Таня Писарчук и подкаст «Все в огне». Привет, Лена! Спасибо, что согласилась поучаствовать в интервью. Представься, пожалуйста, для наших слушательниц. И я тебя рада слышать и внутренне видеть, Танюш. Я Елена. Многие годы я уже занимаюсь нетворкингом, больше 20 лет, причем в разной форме. Спасибо тебе за приглашение. Я сама, на самом деле, очень люблю принимать участие в интервью, сама люблю их проводить, и беседы с интересными людьми, конечно, мне очень греют душу, поэтому еще раз спасибо за это приглашение. Да, здорово. Я предвкушаю интересный разговор с тобой. Ты обычно предлагаешь рассказать о себе. Но вот ты знаешь, я о чем Да. подумала? Ты знаешь, для меня это всегда большая беда, потому что если я начинаю рассказывать про то, чем и как я занималась, чем я занимаюсь сейчас, это может превратиться в очень длинный монолог, потому что становиться мне обычно в этом сложно. То есть краткость — сестра не моего таланта, сразу предупреждаю. Поэтому давай ты у нас будешь направляющей и как-то ограничишь меня в пространстве и во времени, иначе начну растекаться творчески обо всем. Хорошо, тогда у меня такое предложение. Начни с конца. С конца Имею прямо в с виду, да, начни с того, что ты делаешь сейчас. А потом я тебя поспрашиваю о том, что ты делала раньше, потому что мы с тобой знакомы много лет уже, лет 15, наверно. Мы познакомились с тобой, если мне не изменяет память, мы с тобой познакомились где-то в году 2004, может, в 2005. И это было Да-да-да. на фестивале рекламы в Киеве. Мгм. Вот, прошло 15 лет уже, так что давай начинать с конца, а потом поговорим про прошлое. Ну, смотри, я до сих пор нахожусь в теме того, что люди называют нетворкингом, хотя я сама это слово, честно говоря, не очень люблю. Мне не нравится вот эта вот часть про воркинг. Для меня это скорее искусство. Это что-то воодушевляющее, это состояние потока, когда ты общаешься с людьми, и связи с ними создаются м, не в обычном режиме «я тебе, ты мне», а вот иногда даже слов не хватает, чтобы это передать. Это что-то более тесное, более теплое, и при этом оно оказывается и, как ни странно, экономически более выгодным в ближайшей или в далекой перспективе. Сейчас я работаю над проектом Personicum. Ам, Вообще у него, конечно, очень интересная история. Несколько лет назад он мне приснился. То есть, по сути, это все то же самое, чем я занималась до сих пор в разных формах, но сейчас он в себе соединил весь опыт последних 22 лет, включая всех людей, которых я знаю, те методики и техники, которые использовались за это время, начиная со времен портала Дивабай, который был создан в 2001 году, и заканчивая трансформационными играми, в которых я сейчас на самом деле достаточно много времени нахожусь. И как ведущий, и в том числе и как игрок. Я хочу тебе Мгм. сказать, что Интересно. да, это на самом деле очень интересная тема. Более того, когда ты видишь, что можно соединять в один продукт, в нечто новое разные технологии, ну, я не знаю, как ты, лично я от этого испытываю какой-то особенный нереальный кайф, потому что возникает не только что-то новое, ты как будто получаешь некий сгусток энергии, которым ты уже дальше не можешь не поделиться с людьми. И вот проект Personicum, он возник как раз из чего? Из того, что делалось на портале Divabay, из трансформационных игр, из многочисленных мероприятий, которые мы проводили в рамках поющего сообщества, которое, кстати, я тоже создала, ну, скажем так, 3,5 года назад. Из Ага. проекта «Экспертиза», который тоже был реализован в рамках портала Девабай.
Вообще, наверное, если все я сейчас буду перечислять, это получится долго. Но в итоге что получилось? В итоге сейчас создалась, система, в которой, по сути, люди могут приходить, со своими навыками, знаниями, опытом, связями, в том числе проблемами для того, чтобы их решить. И они попадают в среду, в которой могут выступать в качестве ведущего, главного героя, который приходит с каким-то кейсом, или просто зрителя. То есть, иначе говоря, если представить себе некое ток-шоу, в котором есть свой ведущий, свои главные герои и свои зрители, персоникум будет к нему по своей концепции приближен максимально. То есть это и М. нетворкинг, и ток-шоу, и полезные связи в различных формах, элементы трансформационных игр, потому что, ты знаешь, методик сегодня на самом деле много, но в трансформационных играх мы начинаем более близко контактировать с нашей подсознательной частью. Поэтому многие, кстати, любят работать с метафорическими картами, с арт-терапией. Вот. А мы в нашем случае стараемся объединять людей с разным опытом. И чтобы ты понимала, если приходит человек, например, вот как сейчас, в кризис с какой-то сложностью, ему нужно Ага. получить новые идеи. Как это сделать сейчас? Сейчас мы все сидим дома и в лучшем случае встречаемся в онлайне, правильно? Ну вот я хотела спросить, ну я поняла, как это работает, но зачем людям это? Ну, зачем люди, вот эти вот игры, это вот то, что ты говоришь, когда, ну, можно там пообщаться дома с семьей или там позвонить друзьям по телефону, пообщаться. Ну, зачем участвовать в чем-то с незнакомыми людьми? А ты знаешь, как оно часто происходит? Именно незнакомые люди вдруг оказываются для нас лучшим источником для каких-то идей. Потому что если ты встречаешься с близким человеком в какой-то атмосфере или среде, если ты оказываешься, не знаю, на мероприятии, на конференции с тем, кто тебя знает достаточно близко, не обо всем ты можешь говорить. Иногда даже по причине, ну, скажем, не хотим потерять лицо. Правильно? Бывает же и такое. И Мгм. синдром попутчика в поезде тоже никто не отменял. То есть, когда То мы... есть Да. ты хочешь сказать, что люди, которые, людям легче, точнее, довериться незнакомцу, чем знакомому человеку? Ты это хочешь сказать? Вот ты удивишься, но в тех трансформационных играх, которые я проводила до недавнего времени, именно так и происходило. Чем это можно объяснить? Ну, Интересно. я думаю, что, наверное, психологи лучше объяснят сам этот процесс и почему так происходит. Но ты понимаешь, в трансформационных играх возникает особенное поле безопасности. Вот вроде бы, казалось бы, человек незнакомый. Непонятно, что от него можно ожидать. Неизвестно, каким образом впоследствии может быть использована та информация, которая будет озвучена в трансформационной игре. Но именно благодаря договоренностям, именно благодаря тому, что люди буквально в первые 20-25 минут, знакомясь друг с другом и понимая, у кого что болит, кто чем занимается, находят столько общего и возникает столько симпатии, что вот это доверие уже не хочется потерять. И дальше в процессе игры начинает все разворачиваться таким образом, что люди получают и идеи, часто практически терапевтически полноценный эффект, то есть уходят ну, где-то с успокоением, кто-то начинает больше доверять себе, кто-то получает обратную связь о том, как его воспринимают окружающие, а кто-то получает подтверждение того, что его навыки, его знания, его таланты, его способности очень нужны. Вот для примера, чтобы ты понимала, игра Но «Я-брат». мгм.
Ну вот тема Слушай, ну маркетинга. хорошо. Мгм. А есть вообще какие-то правила, типа того, что неразглашение? Ну или как я приду играть в трансформационную игру, все расскажу про себя незнакомым людям, а потом они там этой информацией где-то поделятся. Это вообще безопасно? Смотри, во-первых, обязательно существуют правила, и о них мы договариваемся. Это первый момент. Во-вторых, ну никто же не рассказывает все во время игры. Ну, такого не происходит. Мы все равно дозируем информацию и для себя взвешиваем, что я могу здесь оставить в этой игре, в этом кругу людей, а что я все равно буду сохранять внутри себя. Вопрос, с чем я буду в этой игре работать, с каким запросом. Вот. И если я чувствую, что, рассказав в каких-то там нюансах из своей личной жизни или профессиональной, я ничего не потеряю, даже если эта информация каким-то образом бы из игры вышла, люди раскрываются гораздо более сильно и получают больше идей. Но вопрос в том, что я, например, за все время работы и своей, и других игропрактиков ни разу не встречала ситуации, чтобы информация выходила за рамки игры. То есть возникает очень глубокое доверие. И даже если в игре Мгм. встречаются люди, которые друг друга знают, причем неплохо знают, их это только сильнее сближает. А сама ты участвуешь в трансформационных играх Ну, конечно. с другими тренерами? Естественно, я очень уважаю своих коллег. Более того, я тебе хочу сказать, история с порталом DivaBuy для меня благополучно пришла к своему завершению. Я поняла, что это уже пройденный этап. И именно в 2017 году, когда я прошла игру обретения даров. Кстати, расскажи про Дивубай. Ты так долго занимался этим порталом, у меня ассоциируется до сих пор этот портал с тобой, и ты много лет его развивала, и тебе удалось из него сделать реально такое сообщество людей. Там был и форум, и статьи вы писали. Ну, это реально огромный портал. Тебе не Мгм. жалко было вообще расставаться с ним? Ну смотри, дело в том, что портал действительно стал очень серьезным куском моей жизни. Ну, по сути, считай, это было первое детище, первый ребенок. Вот. Это было Мгм. больше, чем бизнес, это было и возможность самореализации себя в очень разных ролях. Потому что здесь мне довелось побывать и журналистом, и главным редактором, и директором, и банально хозяйственником, вот, Да. И рекламу маркетологом. ты продавала, Да-да-да. и что ты только не И делала. маркетологом, и рекламистом, и продажником, и кем я здесь только не была. И я тебе хочу Да. сказать, хотя существует мнение, что надо быть экспертом, скажем так, в узкой области, я считаю, да, это правильно, но в моем случае, вот как Наташа Берта говорила, я человек мультипотенциал. То есть я понимаю, что все равно я не могу зависать очень надолго в одной роли, и мне важно переключаться между теми ролями, которые, тем не менее, друг друга дополняют. И все то, что я Мгм. перечислила, для меня это как раз был очень такой комфортный симбиоз. Вот. Знаешь, я тебе даже больше скажу. Когда мне уже стало понятно, что я чуть-чуть переросла портал, да, там были реализованы многие идеи, многие задачи. Это был тот же самый нетворкинг, только в онлайне в большей степени. Ты помнишь, там был большой очень форум. И Да, и ты делала форум, и ты, у ва там же, ну, реально было много общения, мне казалось. да, Ну, вот именно внутри, там просто ну, вот сколько людей было зарегистрировано, скажи? ты знаешь, Тань, я сейчас точно не вспомню все данные, но порядка 60, наверное, тысяч у нас пользователей было зарегистрированных. Ну, и было несколько миллионов сообщений на форуме. Но ты знаешь, возможно, я тебе сейчас готова рассказать ту вещь, которую я никому никогда не говорила по поводу портала. Да, давай, жду. С нетерпением, да. Ну, возможно, просто пришло время об этом уже сказать. Дело в том, что форум для меня, как, наверное, и для Виталика Шуравка на онлайнере в свое время, был стартовой точкой и основой портала в любом случае. Почему? Потому что для меня было важно создать площадку, на которой женщины смогут друг другу помогать
делиться опытом, обмениваться информацией, в общем, обогащать друг друга. Ну, по сути, Да-да-да. то, что ты делаешь, и то, что тебе близко. Ты меня понимаешь. Вот. И да, но ты знаешь, что я вот, почему спрашиваю? Вот в то время не было ни "Фейсбука", не было такого, точнее, ну, он был, но не было вот таких во-первых, не люди не были там, зарегистрированы, да. То есть щас это популярная социальная сеть, а в те времена, ну, вот это 2000-е годы, да, начало, не было никакого, ну, не было, короче, "Фейсбука", понимаешь, в таком Мгм. виде, как сейчас. И все, что было тогда, насколько я помню, это были вот эти вот форумы. И это было время, когда только там можно было реально спросить и получить, помощь и все такое. То есть это не как сейчас: идешь в "Фейсбук" и в сообщество вступаешь женское и спрашиваешь вопрос. Мгм. Нет, такого не было раньше. Ты Это было знаешь, очень ценно. да, это Не было было... тогда ни Lady Тут Бай, никаких Мгм. других, порталов. Было только Дива Бай, и все знали, что это место, где женщины общаются. Да, все верно. И ты понимаешь, по сути, мы стали этаким "Фейсбуком" для женщин, скажем так, 2000-х годов. И до появления социальных сетей, ну да, мы были номером один до появления, портала "Леди Тутбай", вот, раздела на Тутбае. И я тебе хочу сказать, все было бы хорошо. Все было бы классно, и, возможно, у этого появились бы еще какие-то, точки развития, более далекие, более глубокие. Может быть, это стало бы действительно полноценной социальной сетью. Если бы не стали происходить те вещи, которые для меня стали своего рода серпом по Фаберже. Ам, Например. я сейчас тебе объясню. Дело в том, что у каждого человека есть свои ценности. Вот. И у меня они точно так же, своя система ценностей, со временем могла видоизменяться, она и видоизменялась. И если изначально я надеялась на то, что форум станет территорией, которая позволит женщинам решать различные проблемы, ну, в том числе даже и сливать негатив. Вот это тоже один из важных был элементов форума. Он многим позволял, скажем так, ам, пережить очень сложные моменты в своей жизни. И Мгм. польза там была огромная. Там действительно очень много информации, и девушки, уже женщины в прекрасном элегантном возрасте получали много информации. И по поводу покупки различных товаров. У нас был самый большой форум по косметике. Потом оно стало распространяться на другие сферы. Там была такая активность, что начали появляться люди, которые стали понимать, ага, это вот отличный способ на самом деле для самоутверждения. И если были Тролли, те... что ли, ты Ты, имеешь в виду? ты знаешь, в том числе и тролли, но дело в том, что тролли есть относительно безопасные, а есть Мгм. тролли, которые могут реально вредить бизнесу. Вот. И М. возникали в том числе ситуации, из-за которых я, например, иногда ну, была в состоянии: "Я тебя породил, я тебя и убью". То есть не хочу быть адвокатом дьявола. Ну, чтобы ты Мгм. понимала, ведь на форуме не только форумчанки были, те, кто пользуется товарами и услугами. Были и Мгм. компании, которые, ну, просто реально занимаются бизнесом, ищут своих клиентов. Они ведут себя по-разному, они тоже учатся. Но дело в том, что... Смотри, вот я тебе задам вопрос. Ты, когда сталкиваешься с не самым лучшим сервисом, с каким-то промахом, как ты обычно себя ведешь? Вот ты как владелец бизнеса, сама уже с огромным опытом, как ты ведешь себя в этой ситуации? Ну, допустим, тебе суп налили Слушай, в ну, кафешке м, холодный. да, по-разному, но в основном я особо не трублю об этом на весь свет. То есть я понимаю, что для бизнеса это важно, и что ни один негативный отзыв перечеркивает 10 позитивных. Вот. Особенно в общепите, вот это вот понятно. То есть ты Мгм. хочешь сказать, что они там просто негатив множили, да, и топили конкурентов или что? Тань, ты понимаешь, это было не просто промножить негатив. Вот тот пример, который я тебе
привела про суп холодный, да. Вот я тоже. Да. Вот у меня на самом деле такие ситуации реально происходили, когда мне могли принести холодный суп. И что я в этом случае делаю? Ну, слушай, ну не буду я есть этот суп, давиться им, чтобы потом прийти в озлобленном состоянии на форум и накатать километровый отзыв на тему того, какие они засранцы, какой там говняный ресторан, и как там чуть ли не травят холодными супами и не уважают посетителей. Не стану. Мгм. Потому что Да. я знаю, что причин для холодного супа может быть дофига и больше. Я просто понимаю, что в этой ситуации, ну вот Ну, если а ты... что у вас там, Да. модерации, что ли, не было удалять это все нафиг? Ты знаешь, модерация была, в том-то все и дело. Но возникла история, при которой я потом для себя уже переваривая поняла, что я слишком демократичным сделала форум. То есть я рассчитывала на то, что большинство наших форумчанок, они будут исходить из позиции такой же, как обычно исхожу и сама я. То есть если мне принесли холодный суп, окей, я подойду, объясню, что вообще-то он холодный, принесите мне другой, и я не буду жаловаться и говорить о том, что здесь фигово обслуживают. Или если ситуация более критичная, и на меня кто-то нахамил, я вначале поговорю с администратором, там, не знаю, с директором. Я донесу до них информацию о том, что, ребята, у вас тут фигня происходит. Если хотите исправить это, вот получите обратную связь и что-то с ней сделайте. Но, Мгм. понимаешь, вот такие ситуации стали использоваться очень тонко, очень грамотно, но против бизнеса. То есть оно как стало Мгм. происходить? Таких отзывов по различным темам стало появляться все больше и больше. А мы же не знаем, это конкурент специально сработал или это действительно разъяренная форумчанка. А Мгм. ты же знаешь, что жертв обычно по всем канонам информационных войн всегда все поддерживают. Мгм. И по Мгм. умолчанию будет виноват и тот салон, и тот ресторан, на которого написали. И таких историй у нас было очень много. И я поняла, что в какой-то момент нам перестает хватать ресурсов модераторских, потому что просто взять и удалить такой отзыв я не могу. Он может быть и правдивым, и враньем. То есть нам нужно было позвонить в компанию, передать эту информацию, свериться, сравнить с тем, что происходило на самом деле. То есть это начинало превращаться, знаешь, в такой нехилый процесс по соединению компании и клиента, Мгм. вот, и Мгм. оно стало занимать очень-очень много ресурсов. Я поняла, что мы таким образом просто перестаем справляться. Вот. Ну, а дальше ситуация стала усугубляться, потому что именно первые звоночки стали появляться в то время, когда я была эмоционально очень ослаблена. То есть, ты знаешь, в нашей жизни всегда есть моменты, когда мы очень сильно переживаем, мы можем падать в какие-то ямы, Мгм. Мгм. мы с чем-то не справляемся. И вот у меня такие первые звоночки происходили тогда, когда ам, это было буквально в первые месяцы после смерти моего брата, который погиб в авиакатастрофе со всей ярославской хоккейной командой. Мгм. Вот. И поскольку мне нужно было очень сильно держаться в то время, я поняла, что я эмоционально начинаю отстраняться. Вот. Мгм. И в это время поддерживать команду сложно. Ты же понимаешь, что ты эмоционально, когда не включаешься, выпадать начинает твоя команда. Вот. Мгм. Да, да, Но я представляю. да, и поэтому одно стало выпадать за другим. Поэтому, ну вот да, это был момент, где я не смогла справиться. Возможно, форумы можно было бы вытянуть и перестроить правила, технологию, но тогда нужно было больше ресурсов в тот момент. Вот. И я считаю, что я просто выпустила вожжи из своих рук в то время. А поскольку достаточно непростая ситуация была на протяжении нескольких лет, эм, она затянулась. И там дальше уже нагонять было сложнее. Поэтому на форумах ситуация стала накаляться. Я поняла, что мне это не нравится. Вот. И мы когда переходили, по-моему, 4 года назад на новый движок, я видела, что уже сильно изменилась аудитория на форумах. Ам, Не все согласны с изменениями. Ты же знаешь, что сопротивление возникает, когда Мгм. люди чувствуют переход к чему-то новому. Вот. И, в принципе, стали происходить конфликты с аудиторией.
с некоторыми, вернее, с некоторыми ее участниками. Вот. Ну, Слушай, а вот ты сказала эмоциональные ресурсы. Я, ну, понимаю, да, я понимаю, что это личная трагедия очень сильно повлияла. Но вот я тебя еще хотела спросить, ведь, ну, так вот, в целом у тебя же двое детей, и на то мгм. время, когда ты развивала бизнес, двое маленьких детей. Как ты вообще справлялась? Все-таки развивать медиа-портал довольно это, ну, ты сама признала, что ты делала работу там всех, людей, там, включая там менеджера по продажам, да, и плюс и двое детей. Как тебе вообще удавалось? Есть какие-то секреты вообще или, ну, расскажи вообще, как ты справлялась в то время? Слушай, Таня, ну вот смотри, я не могу сказать, что я была прямо там за всю команду, за шестерых-семерых человек. Я по очереди переключалась между разными ролями, но в то время, когда мне нужно было быть директором, я понимаю, что у меня была команда продажников, что у меня был главный редактор, человек, который занимался маркетингом. В тот момент моя основная роль была директором. Когда я была главным редактором, соответственно, директором был уже другой человек. То есть команда все равно была, и слава тебе, Господи, что она была, потому что я не представляю, как можно сделать даже маленький бизнес в одиночку. То есть я знаю, что есть ИПшники, которые работают одни, но, но я не представляю, как это может быть реально. Это скорее, знаешь, это скорее ремесленничество. Вот. Ну, хорошо, но все равно же ты руководила командой. Как тебе удавалось? Вот просто, ну, я знаю людей, которые сидят в декрете с одним ребенком 3 года и не работают, и считают, что работы и так хватает. А у тебя двое детей и плюс портал. Ну, вот как? Таня, знаешь, вот я тебе скажу честно, я не считаю, что я прямо идеально со всем этим справлялась. Поверь мне, у меня где-то до сих пор на задворках висит чувство вины по поводу того, что моим детям я где-то не додавала в этом возрасте. И я тебе скажу даже больше. Пообщавшись со Мгм. многими бизнес-леди моего возраста или чуть помладше, у кого есть детки, я все равно это тоже замечаю. Кто-то там далеко себе это глубоко запихивает внутрь и подавляет, кто-то честно и открыто об этом говорит. Понимаешь, когда мне задали вопрос, как ты все успеваешь, причем не один человек, я честно всем отвечаю, ребят, я не успеваю. Я просто определяла то, что для меня более важно на тот момент. Вот. Мгм. И Да. и что касается детей маленьких, ну, слушай, сегодня достаточно классных, клевых девчонок, которые делают бизнес, прости, приходя даже со слингами, с ребенком в слинге на деловую встречу. И никто ее за это не пинает. Вот у меня тоже такое Так бывает. вот я поэтому и спрашиваю, потому что я хочу, чтобы люди знали, что это, более ну, как я хочу нормализовать такие вещи, потому Мгм. что, я не хочу вот этих стереотипов в обществе, что нужно делить работу и дом, что нужно дети на первом месте. Я как бы хочу уходить от этого, показывая Мгм. различные варианты. Поэтому я тебя и спросила, так как знаю, что это довольно сложно. И ты, кстати, очень ценную вещь сказала. Ты сказала, что ты, не успеваешь, ты сказала, что да, чувство вины. И вот это тоже важно. Это у многих у нас есть, и нам, ну, у меня тоже такое есть. Вот. И я просто, ну, рада услышать также от тебя, и чтобы все остальные услышали тоже, кто нас там будет слушать, подумали: "Да, о боже, я не одна такая". Танюш, Понимаешь, да? ну просто вот зачем играть все эти роли и морочить людям голову, преподнося себя там чуть ли не идеальной во всех вопросах. У меня дофига было косяков, я тебе скажу честно. И я до сих пор вспоминаю ситуацию, от которой у меня на сердце скребут кошки. Когда я помню, мне нужно было срочно сдавать клиенту работу, я сидела дома, Янке тогда было там буквально годик с копейками, и я вот стою над этим ноутбуком, и я вижу, как мой ребенок подходит к столу, смотрит на меня снизу вверх. И вот я вижу, что вот он сейчас вот очень хочет, чтобы я к нему подошла. И знаешь, еще так заглядывает, у меня даже фотография такая осталась, потому что таких заглядываний в глаза было очень много. Я просто в тот момент понимала, что я вот сейчас вот заканчиваю это быстро. Мне это в тот момент, знаешь, чем помогало? Оно мне помогало максимально в ту секунду сфокусироваться на работе, потому что мне было важно ее закончить
качественно и быстро, потому что вот у меня рядом стоит маленький мотив, Мгм. из-за которого Ага. которому мне нужно вернуться. Мотивация, Да, мотивация. потому что я тебе скажу абсолютно искренне, я человек, не из категории очень, организованных, дисциплинированных, таких волевых. Нет. Если какой-то процесс мне нравится, я могу в него погрузиться. И вот история про то, что работа занимает все время, которое ты на нее отведешь, вот это про меня. То есть я могу и статью писать и 20 минут, там, не знаю, на 3000 знаков я могу написать за 20 минут, и я могу написать ее за 5 часов. Смотря как настроиться, Мгм. понимаешь? Ага. Да-да-да. Да, слушай, Лен, скажи, а у тебя есть хобби какие-то? Ну, вот понятно, что семья, понятно, работа. А чем ты занимаешься для души? Ты знаешь, такая очень интересная история. У меня, кажется, начинают вот эти вот грани стираться. Для меня хобби всегда было петь. Вот. И Ага, да. причем оно такое было, как мама говорит, врожденное. Я где-то там в 1,5 или в 2 годика стояла посреди комнаты, поднимала руки кверху и пела «Летя, ак, летя». Ну, «Лето, ах, лето» Аллы Пугачевой. Вот. Ага. И я поняла еще со школьных времен, что когда я прихожу уставшая, никого дома нету, для меня лучший способ – это вот что-то спеть такое. И я переступала порог, я начинала петь. И мне это очень помогало. То есть я как будто, вот знаешь, вот релоуд такой, ресет наступал, и я обновлялась и начинала чувствовать себя вот практически отдохнувшей буквально там за 10-15 минут. И вот оно потихонечку, потихонечку через всю жизнь проходило. А когда появились дети, ты понимаешь, я не смогла петь. Мгм. Знаешь почему? Ну, наверное, ты боялась их разбудить. Нет, Таня, хуже. Все гораздо хуже. Дело Ты в боялась разбудить, не знаю, соседей. Я сейчас тебе объясню. Вот это, кстати, из этого потом впоследствии родилось наше сообщество. Дело в том, что я пела часто в те моменты, когда мне было очень нехорошо. И вот представь себе, что вот эта вот энергетика, которая в тебе там булькает, и ты ее выпиваешь, то есть наружу выдаешь. Ну, мы можем по-разному относиться к понятиям энергетики, энергии там и прочего, но оно как-то из тебя выходит. И дети это чувствовали и говорили: мама, не пой, пожалуйста. То есть я поняла такой момент. Эм, Они такие, небось, друг другу говорят: "Всё, нам пизда, мама поет". ты знаешь, мне кажется, что они просто очень сильно переживать начинали, потому что, я из тех людей, которые, знаешь, еще 5 лет назад понятие эмоциональный интеллект в такой степени, как сейчас, не понимала, не чувствовала, не знала. То есть где-то, может быть, интуитивно, да, но я очень эмоционально себя всегда сдерживала. То есть если мне хреново, я, ну, старалась не показывать, да, потому что даже мама Мгм. меня в детстве когда-то называла железная леди, тебе там руку будут отрезать, ты будешь, сцепив зубы, на все это смотреть. И вот получается, что я, когда в сложных ситуациях хотела петь, чтобы это все из себя вытряхивать, весь этот негатив, дети этого не выдерживали. И я должна была найти новое место, новое пространство, где это можно будет делать безопасно, Мгм. кайфово и по возможности с такими же людьми, как и я, которые тоже очень любят петь, очень заряжаются от этого и избавляются от стресса. В итоге у нас Да. так вот и возникло из хобби, понимаешь, из хобби возникло еще одно направление бизнеса. Это вокальное сообщество, некоторые называют это караоке сообществом, мы поем. Ага. И что вы ходите в караоке петь или как у это всё происходит? Ты знаешь, обычно человек, когда идет в караоке, он либо идет туда не петь, ты понимаешь, прямо отдохнуть. Вот, кому-то нужно выпить, кому-то время провести с друзьями. Вот, петь там очень вторично, и часто окружающие от этого страдают. Вот. А мы хотели использовать возможности караоке-клубов, потому что у них Да. лучшее оборудование, специально все для этого обустроено, но так, чтобы там не было чужаков. Скажем, людей, которые ну, не любят петь или не для того приходят в караоке.
И поэтому, собрав необходимое количество людей, чтобы караоке-клубы готовы были под нас закрывать помещение, мы и начали нашу длинную историю. Вот, и Класс. приблизительно, да, приблизительно каждый месяц мы обозначаем какую-то интересную тему и собираемся. Иногда просто ходим в караоке а-ля порепетировать. Иногда организуем репетиции и потом устраиваем себе такой концерт. А берете тех, кто не умеет петь, типа как я? Таня, там более 70% участников – это те, кто вообще не поет. Ну, про не любят я не знаю, но они думают, что они не поют. Но постепенно эти люди переходят из категории «я никогда не выйду на сцену, и я не пою вообще, и мне медведь на ухо наступил». Они постепенно понимают, что вопрос классного преподавателя, отличной группы поддержки, которую мы создаем, и через какое-то время человек начинает петь, причем петь классно. Так что Да, приходят и слушай, те, кто прикольно. поет, и те, кто не поет. Кстати, обычно собирается человек 50-60, так вот из них поющих только 15, максимум 20. Остальные приходят вот побыть в этой атмосфере. Ага. Тот же нетворкинг, который тебе близок, я так понимаю. Я так понимаю, что ты свое предназначение активно отрабатываешь на всех сферах своей жизни. Это точно. У меня к тебе есть еще последний вопрос. Я Давай. его задаю всем. Это вопрос, который, мне кажется, поможет женщинам посмотреть на, ну вот, короче, как на женское лидерство по-другому, да? У меня такой Мгм. всегда вопрос. Вот у тебя же дочка растет. Сколько сейчас ей Да. уже лет? Ну вот 10,5, в июле будет 11. Да, вот скажи, ну ты же хотела бы, чтобы твоя дочка выросла независимой, чтобы она не зависела от мужчины, чтобы она нашла свое дело в жизни, да? Вот ты бы хотела, скажи, вот этого бы? Я бы хотела, чтобы она смогла быть самостоятельной, чтобы независимость у нее была разумной, не отторжением от других людей, но чтобы она могла справляться с трудностями и сама, когда потребуется. Да. Мгм. Вот у меня вопрос. Что бы ты ей посоветовал, точнее так, что ты ей посоветуешь, какой бы ты совет ей дала для того, чтобы она вот выросла в такую самодостаточную женщину, ну, скажем, как ты? Ты все-таки ролевая модель, я думаю, для нее. Ну, ты знаешь, наверное, все-таки на меня я бы ее не ориентировала, ей быть собой однозначно, но, понимаешь, уложить в один совет сложно. Но если бы я обозначила главное, а, не хочется показаться банальной, но принимать свою уникальность, свои таланты и уметь вовремя обращаться за помощью. Потому что Мгм. очень часто мы замахиваемся на лидерство, забывая о том, что корону иногда не помешает снять. И рядом могут быть люди, которые тебе готовы помочь. Обратись к ним за советом, за мнением, просто за идеей, за какой-то. Способность признать, что я не всегда бываю вот этим вот Гераклом, понимаешь? Мгм. И это не нужно быть всегда этим Гераклом. Бывают ситуации, когда да, придется. Но вообще-то мы все очень даже живые, со своими Мгм. сложностями, со своими вопросами. Так вот, умей обращаться за помощью, умей находить своих, потому что один в поле не воин, одна в поле не воин. Поэтому Согласна. ищи свою стаю. Это классный, на самом деле, совет. Я вообще замечаю в нашем поколении людей, которые родились там в 80-х, да, это люди, Мгм. которые не умеют просить, не умеют Да, спрашивать да, Таня. советы, не умеют просить о помощи. И это мешает. И я понимаю, о чем ты говоришь. Вывозить все на себе, вот это мы, это наш стиль. Классный Мгм. совет вообще, мне кажется, супер. И, кстати, это уникальный совет. Такого у нас еще не было совета. Таня, ну вот ты же как раз тоже создаешь свою стаю, и это очень круто. Я считаю, что мы все становимся гораздо сильнее, но не с точки зрения нарощенных мышц, да, а с точки зрения богатства внутреннего мира. То есть мы создаем вот это вот изобильное пространство, когда объединяемся. И здорово, что Да. ты это делаешь. Да, спасибо тебе. Вместе мы сильнее. Отличная фраза. Мгм. Мгм. Спасибо тебе, Лена, большое. Желаю И тебе тебе, хорошего Танюш. дня.
Надеюсь обнять тебя летом, если все восстановится. О, я тоже С очень удовольствием надеюсь, встречи да. с тобой. Мгм. Спасибо тебе еще раз большое. До Да, встречи. до встречи. Пока. Пока.